Украинцы продолжают помогать военнослужащим, не дожидаясь милости от государства. Жители разных регионов собирают деньги на еду и средства защиты для армии. Как это делают в Харькове, покажет Татьяна Федоркова. Колючая проволока и массивные заграждения. Так защищают здания Харьковского погранотряда. У бойцов только и разговоров, что о штурме луганских коллег. Конечно, готов был поехать помогать своим товарищам, сослуживцам, которые там тоже служат. Виділить смаранчину служили вместе. То есть обидно за них, тоні самі нет помощи. защитникам границ допомагають неравнодушные. Создана в Луганській общественная организация приобрела для них 60 бронежилетів і каски. лидер, говорить, чувствовал поддержку по всій стране. Коли ми почули, що на сході на заході країни є правий сектор та бандери, які можуть приїхати на Луганщину і будуть вирізати людей. Я не побоялся И поехав сам до Львова, потом до Тернополя, поспелкувались э, с людьми. Я переходил на русский язык сразу же с людьми. вы знаете, никто меня не резал, не резал и не убивал. Опекать армейцев пытаются и простые харьковчане. Больше двух месяцев местное сообщество публикуют на сайте списки необходимого. Насобирали на три с лишним миллиона гривен. Пишите, чем вы можете помочь. В течение 15 минут с вами связываются. До уточняют, уточняют. И дальше пошла обычная работа волонтеров. Собираем, пакуем, координируем. Посылают военным и сувениры, рисунки детей. Семилетняя Таня подарила раненому солдату золотую рыбку. Нарисовала ему вот такую волшебную рыбу, на которой написано «Стукни два раза по этому рисунку, и эта рыба принесет радость». Груженные автомобили отправляются из Харькова каждый день. Сегодня волонтеры отвезли военным продукты и питьевую воду. Из Харькова Татьяна Федоркова, Андрей Руденков. События. Канал Украина.